наших героев забивали, але они повставали знов. Наших героев катавали, але они подымались с колен. Наших героев выводили на эшафот, але яны нараджаліся знов. Яны вели боротьбу за нашу батьковщину, за нашу родиму. 106 год тому назад наши герои, наши предки подняли высоко стяг. Стяг и сказали, прокричали на весь свет, что есть такая держава, есть такая краина, есть Беларусь. И живе Беларусь! Наша свядомасць – это наша зброя и наш щит. Наша свядомасць – это то, что дозволило нам перетрвать эти жудасные часы. Часы сталинизму, большевистских репрессий, советско-российской империи и террору. И она дозволила нам в 1991 году сказать, что есть Республика Беларусь. Наша свядомасць – это та свядомасць, якая кавалася на площади у 2006-м, у 2010-м. И не глядячи на Чорнобыль и Куропаты, наша свядомасць дозволила нам зваться беларусами, сказать, что мы народ, сказать, что мы нация. Нация мае будущиню, калі она мае героев. Беларусы мают своих историчных героев. Беларусы мают своих героев, которые сегодня змагаются в Украине, доброохотников. Белорусские герои – это белорусские партизаны, которые в 2022 вышли, чтобы спынять российские техники на меже с Украиной. Белорусские герои – это наши политвязни. Это наши герои. Когда у нас есть герои, значит, у нас есть будущее. У нас будет своя вольная и незалежная Беларусь. Сегодня мы вышли в городах по всем свете. Мы праз гэта даем пераказ беларусам внутри, что мы не сдамося, что мы с ними, что мы будем протягивать боротьбу. Вы ведаете, что наша команда занимается питанием отказности. Я веру в то, что справедливость будет. Что эта подшвара, якая продает сегодня нашу державу, знищая нашу нацию, понесе покарание. Покарание за злочинство и супроть человечности. За стольки ахвяров людей, поломанных лесов людей, выкинутых с краины. И он повинен быть притягнутый до отказности. И это безумовно наступить. Я веру, я мару. Я упэўнены у тым, что Беларусь будет жить, что Беларусь будет вольной, демократичной, незалежной европейской краиной. И хотел бы подзяковать, очевидно, польцам и полякам за то, что сон с нами, что сон солидарны с народом белорусским, что велю краев демократичных выказывает нам спарче. То есть важно. Але мы повинны зразуметь, что только от нас с вами залежит будущее нашей белорусской земли, нашей матули, нашей родимы Беларуси. Живе Беларусь! Живе! Со святом!